Всем привет, дорогие друзья! Сегодня готовлю вкуснейшие маффины с кабачками, сыром и зеленью. На мой взгляд, это просто великолепный завтрак или перекус. Они не сладкие, готовятся на кефире. Получаются пышные, нежные, воздушные. И я уверена, понравятся всем. Все ингредиенты и пошаговый рецепт с тайм-кодами вы можете посмотреть в описании к видео. Подготовлю форму для маффинов. Хорошо промазываю ячейки сливочным маслом и присыпаю мукой. Излишки муки я стряхиваю. Для моего рецепта я буду использовать цукини. Конечно, сюда прекрасно подойдут и кабачки. Натираю цукини на крупной терке. Кожицу я не срезаю. Если вы будете использовать кабачок и он будет такой довольно старый, можно срезать кожицу и удалить семена. Добавляю соль, перемешиваю и оставлю постоять минут на 5-7. На мелкой терке натру кусочек сыра. Я использую сыр чеддер. Он имеет такой пикантный вкус и прекрасно подойдет к маффинам. Но, конечно, можно использовать любой твердый сыр. Мелко порежу пучок укропа. Укроп просто великолепно сочетается с кабачками. Но, конечно, вы можете использовать и другую зелень. Разбиваю в миску 3 яйца среднего размера. Соль я не добавляю, так как уже солила кабачок, но добавлю чайную ложку сахара для баланса вкуса. Перемешиваю. Сильно ничего взбивать не надо. Вливаю кефир, теплый. Я его специально немного подогрела. Вливаю растительное масло без запаха. Также в это кабачковое тесто по желанию можно добавить специи. Я добавлю немного орегано, пол чайной ложки. И теперь просеиваю муку. И здесь у меня разрыхлитель для теста и совсем чуть-чуть соды, буквально четверть чайной ложки. Соду я добавляю также для того, чтобы тесто легче поднялось, так как оно довольно тяжелое из-за сыра. Хорошо перемешиваю венчиком до однородности. Вот такая сейчас получается консистенция теста. Оно как густая сметана. И теперь я хорошо отжимаю цукини и добавляю в тесто. Перемешиваю. Добавляю сыр, укроп. И также выдавлю через пресс 2 зубчика чеснока. Хорошо все перемешиваю. И вот такое в итоге тесто получилось. При помощи 2 ложек заполняю ячейки тестом. Я заполняю формочки больше, чем на 2/3. Хочу, чтобы маффины получились высокими. Отправляю все выпекаться в хорошо разогретую до 180 градусов духовку примерно на 25-30 минут. Конечно, вы смотрите по своей духовке. Форму я ставлю на средний уровень, включен верх и низ. Вот такие красивые золотистые маффины получились. Аккуратненько их извлекаю из формы. Перекладываю на решетку и дам немного остыть. Вот такие пышные красавчики. Эти маффины вкусные и теплые, и холодные. Сегодня покажу вам, как приготовить необычные и очень вкусные летние сырники с кабачками. Они получаются нежные, сочные, с золотистой корочкой. Идеально подойдут на завтрак, обед или легкий ужин. Готовятся быстро из самых доступных продуктов, а съедаются они еще быстрее. Подавайте их со сметаной, с йогуртом или просто так. 2 вот таких средних цукини, можно использовать и кабачки, натру на крупной терке. Солю, перемешиваю и оставлю постоять минут на 5-7, чтобы они пустили сок. Цукини хорошо отжимаю. И добавляю их в миску с творогом. Добавляю яйцо. Перемешиваю. Творожную массу я не солю, так как я солила кабачки. И теперь в зависимости от влажности добавляю муку. Может понадобиться 4-5 столовых ложек. Добавляю еще муку.
Вот такое нежидкое тесто должно получиться. Стол хорошо присыпаю мукой. Выкладываю тесто. Оно получается таким довольно липким, поэтому пользуемся дополнительно мукой. Сверху немного также присыпаю и делаю такой валик. И теперь валик теста делю на кусочки, в зависимости от того, какого размера сырники вы хотите сделать. Я рекомендую делать сырники небольшого размера, чтобы они успевали хорошо прожариться. Я слегка подбиваю тесто в руках, обваливаю его в муке. И вот таким образом формирую все сырнички. Обваливаю в муке и придаю округлую форму. Если вам неудобно вот так вот скатывать валик, вы можете просто набирать тесто ложкой, выкладывать в муку и формировать сырнички. Всего из этого количества ингредиентов получается примерно 12-13 сырников. Включаю разогреваться сковородку, наливаю растительное масло. Буду обжаривать сырники с каждой стороны примерно по 3-4 минуты до красивого золотистого цвета. Огонь сразу можно сделать чуть тише. Обжариваю со второй стороны. Если хотите, чтобы корочка была более румяной, можно их еще раз перевернуть. Вот такие красивые, золотистые получаются. Готовые сырники снимаю на тарелку с бумажными полотенцами, чтобы убрать лишнее масло. Обжариваю все оставшиеся сырники. Как и все сырники, эти также рекомендую подавать со сметаной. Сметана прекрасно сочетается и с творогом, и с кабачками. Сырники получились нежные, сочные, с золотистой корочкой. Обязательно их приготовьте и попробуйте. Готовлю простое летнее блюдо – овощное рагу с кабачками и рисом. Оно получается легкое, сытное, а готовится буквально за 20 минут. Все так быстро и получается невероятно вкусно. Рекомендую его приготовить и попробовать. Мелко порежу 2 зубчика чеснока. Средними кусочками режу лук. Я поставила разогреваться кастрюльку, в которой буду готовить мою рагу. Добавляю растительное масло, я использую оливковое, можно использовать любое. И добавляю кусочек сливочного. Отправляю сначала обжариваться чеснок, чтобы он дал свой аромат. Обжариваю буквально в течение 1 минуты. Теперь добавляю лук и обжариваю его до легкого золотистого цвета. Пока обжаривается лук, на крупной терке натру морковь. Когда лук слегка стал золотистым, добавляю морковь. Также ее слегка обжариваю, чтобы она стала мягче и слегка подрумянилась. Также я режу 1 средний помидор, вот такими средними кусочками. Добавляю в кастрюлю, все перемешиваю. Я хочу, чтобы помидор также немного обжарился и дал свой вкус. И теперь порежу 2 крупных цукини. Конечно, можно использовать и кабачки. Цукини я режу средними кубиками. Морковь, лук и помидоры обжарились. Помидоры стали вот такими мягкими. И теперь самое время добавить сюда кабачки. Или, как у меня, цукини. Добавляю соль, черный перец. Сейчас немного перемешаю, чтобы не подгорело ничего. У меня чугунная кастрюлька, и она хорошо очень держит тепло. Добавляю смесь итальянских трав, примерно 1 чайную ложку. Сушеный чеснок, также 1 чайную ложку. И сушеный лук. Конечно, соль, перец и другие специи добавляйте по своему вкусу. Хорошо все перемешиваю. Сейчас цукини должны дать сок. Но если сока мало, тогда можно добавить немного воды. Кабачки получаются чуть более сочные, чем цукини, поэтому они дают больше влаги. Я добавлю немного воды.
И теперь добавляю промытый рис. У меня получается такое рагу с небольшим количеством риса. Это фактически можно и использовать как гарнир, и как самостоятельное блюдо. Перемешиваю, делаю огонь тише, закрываю крышкой и тушу на небольшом огне минут 15 до готовности риса. И также в рагу по желанию можно добавить еще сладкий перец. У меня вот такой перец разных цветов. Я его добавлю, причем я его добавляю, как видите, не сразу со всеми овощами, а чуть попозже. Я не люблю, когда перец слишком получается такой мягкий. Очищаю перец от семян и перегородок. И теперь режу перец средними такими полосочками. Обязательно следим за рагу, чтобы ничего не пригорело. Если жидкости станет мало, можно добавить. У меня сейчас овощи вместе с рисом тушатся примерно минут 5-7. И я добавляю сюда перец. Закрываю крышкой и тушу до полной готовности риса. Еще примерно минут 10, не больше. Но периодически обязательно поднимайте крышку и проверяйте жидкость, чтобы ничего не подгорело. Я добавлю еще немного воды. Рагу уже готово. Самое главное, чтобы приготовился рис. А овощи, конечно, вы доводите до такой степени готовности, какая вам нравится. Обязательно рагу попробуйте на вкус, чтобы хватало соли и других специй. Я добавляю немного соли. Перемешиваю. На мелкой терке натру зубчик чеснока. Это по желанию. И также добавляю немного зелени. У меня петрушка. Можно, конечно, использовать любую зелень. Перемешиваю. Плиту выключаю. Ароматное, очень простое рагу уже готово. Оно получается и легким, и вместе с тем сытным. Рекомендую его приготовить и попробовать.